Что ж, мои дорогие два подписчика, я добрался до того места, где я планировал оказаться. Здесь, оказывается, все так же людно, как и везде. Интересный момент. Сегодня мэрия Торонто отказала в трансляции матча из-за того, что планировалась жаркая погода, 35 градусов в тени, 46 по ощущениям. Поэтому трансляции на центральной площади нету. Но, как оказалось, погода благоприятствует, и у нас сейчас пасмурно, возможно, будет дождь. И все, кто окажется на стадионе, могут еще не только попотеть, но и промокнуть. Поэтому удачи им в просмотре этого матча.